Одним из перших загинул белорус Михаил Шизневский. Вельми хороший был человек, вельми светлый. Вы ведаете, что и он вымышленный был съехать из Беларуси, ему еще не было 18 годов. И так вот отрывалось, что загинул он за Украину, Олеж, натурально мы лишим его героем. Героем Небесной Сотни! Герои не, Герои не умирают! Герои не умирают! Герои не умирают! Герои не умирают! Нет! Да!